Дело было не в бобине. Я был немного дезинформирован. Короче, у фиников есть вот такая вот система, ASC называется, Activity Sound Control или что-то в этом роде. Она добавляет у нас энергичности выхлопа в аудиосистему, и при сбросе газа у нас очень сильно в резонанс сабвуфер уходил. Всем владельцам фиников рекомендую вот просто вот один пин вот этот вот вытащить, и будет вам счастье. Можете слушать сабвуферы и акустику без наводов.